наши обязательства, еще одна вещь, которую я давным-давно собирался сделать наконец, для этого и есть место, время, свидетели и возможности. Давным-давным-давно в Петербурге я услышал песню «Под небом голубым есть город золотой». Был ею убит насмерть просто с первой секунды того, как я ее услышал, пошел немедленно к юноше, к моему другу, который ее пел, быстро-быстро снял с него аккорды и все остальное. Потом много лет пытался узнать, кто это написал, и когда узнал, с одним из авторов даже познакомился, и мы с ним поспорили, с Лешей Хвостенко. Мы с ним немножко поспорили, потом он признал, что я имею право на свою трактовку, на свою точку зрения, на все остальное. Мы расстались с ним друзьями, много тут встречались друзьями. Но второго автора этой песни, Андрея Волохонского, я никогда в жизни не видел. Я знаю, что он большую часть жизни прошел здесь, и я приношу эту песню как дар памяти Волохонского. И мы не все собой не пели порядка 700 лет. Поэтому то, что будет сейчас, это абсолютная импровизация. Чей так светил сон незабываемый.